сотрудниками криминальной полиции Днепровского городского отдела была задержана группа лиц в составе двух человек, которые причастны к ряду серии краш на территории города Днепра. Данные лица были задержаны на горячем, у них изъяты вещдоки и предметы, которым они вскрывали квартиры потерпевших. Основной способ совершения преступлений данной группы – это проворот сердцевины замка по городу данных аналогичных фактов около 30 -ти. В настоящее время они задержаны по статье 208 и проверяются на причастность к совершению других аналогичных преступлений. Расскажите про них. Может... Эти лица ранее судимые, ранее попадали неоднократно в наше поле зрения за квартирные кражи, за аналогичные преступления. Данные лица задержаны в Новокадарском районе при совершении квартирной кражи по выходу из жилища на улице. У них изъят ноутбук, денежные средства и золотые изделия, которые они похитили из квартиры. Основным предметом посягательств было деньги, золото и электронная техника. Это телевизор, ноутбук и телефон.